Дагестанская порода кур Гергебель. Родиной такой породы считается село Гергебель, которое находится в Дагестане. Такой вид кур был почти утерян, но благодаря энтузиастам, любителям этой породы, ее удалось сохранить. Данная порода вынослива, устойчива к болезням, отлично переносит холод. Вес петуха может достигать в редких случаях до 9 кг, а курицы в среднем 5,5. Эти создания плохо переносят жару. Хочешь узнать побольше о породах кур? Тогда подписывайся.